Продолжаем. Еще одна команда, которая представляет тоже институт компьютерных информационных технологий, готова выйти на эту сцену и, надеюсь, подарить хороший музыкальный номер, музыкальный эпизод. Итак, встречайте на сцене команда КВН «Второй лишний». <плодисменты> мужик сказал, мужик сделал. Музыкальный номер команда КВН «Второй лишний», я один. вас Красава. и вас сегодня удивим. Че, если на опять некого да <свят> ну и что я тебе помогу ну спасибо. Спасибо, на хлеб не намажешь. Искандер, пока ты не вышел, у меня все шло как по маслу. О, масло самое раз. Пристань. Искандер, я подготовил песни, поэтому я бою, а ты стой на потанцовке не мешай мне. О, -о, -о да это же у нас бойс Какой бойсбэнд? А это просто решают зрители. Присылайте свои варианты названий к нам в твиттер по хэштегу ЧЗН. Что за... за название, правильно? Все, Искандер, не мешай мне. Первая песня актуальная. В трех носках я сплю Рано Эта Это песня о потоплении. Кто-то не понять мог. Здесь сарказм. Сарказм, это говорит правду, но вроде бы не но в принципе ничего не понятно. Замолчи! Искандер, вот мы же договорились, ты мне не мешай. Идиот, кеном для краш-тестов. На автозате, наверное. Ну, конечно, на автозате. Я еще месяц был работником месяца. Меня так на стену повесили. Оно и видно. Не видно ничего, перестань. В следующей песне я хотел бы вам рассказать о своем первом свидании. Так само случилось вдруг, что слова сорвались с губ. женщина, какая женщина. Чего стрёмная такая? Замолчи! Я не об этом. Как не об этом? Я же ее помню. Такая, с ладошками волосатыми, да? Да. Такая, с усиками, как у моржа, да? Да. Такая, как вторая букву А не выговаривает. То? Да. <свят> ну и чё с ней? К другому ушла. Тебе! Ой, кто из нас лох? <плес> <плес> оба! Это не оба! Это Оба! Искандер, вот мне всегда было интересно! Почему ты ведешь себя как идиот? Ну, люди ведут себя безрассудно, когда влюблены. <плес> Особенно, если это лето, любовь к Ку кубку. Дело. Ну, Искандер, это же кубок ректора. Наверное, ну, ректора. О, так я пошел за ним тогда. Вернись, куда ты... Искандер, встань сюда, пожалуйста. Давай закончим хотя бы одно наше выступление нормально. Уважаемые члены жюри, посудите... Кристаль. Уважаемые члены жюри, посудите сами. Есть ли еще какая-нибудь команда, человек из которой хочет кубок так же, как этого хотим мы? Тем более, что это взаимно. Команда первый, второй, лишний. Спасибо.